Ребят, привет! Здравствуйте. Как настроение? Отлично. Ну, как известно, мы с вами на балу холостяков находимся. Ты холостяк? Да. Я холостяк. Как познакомился со своей спутницей? Мы познакомились давно, еще на курсы вместе ходили по журналистике. Вот. Мы То есть ты привел ее в проект «Холостяки», правильно я поняла? Меня привела в проект «Холостяки». Так, подождите, я уже ничего не понимаю. Насколько мне известно, проект «Холостяки» для мужчин, в который впервые пустили женщин, так? Да, но здесь немножко наоборот, здесь она меня привела. Я пригласила Дениса быть моим партнером, поскольку я замужем, и мне муж разрешил выбрать партнера только нашего знакомого. Холостяка. Денис — это друг нашей семьи, поэтому как бы муж одобрил, и у нас чисто партнерские отношения. Дружеские. Да, отношения, дружеские. Ну тогда рассказывайте, как вы готовились, как проходили ваши репетиции по танцам, насколько долго все это было? Ну вот больше недели мы на репетиции ходили вместе, и вот сейчас как раз выступление будет, вот готовимся. Получается, 2 недели мы упорно трудились, встречались почти каждый день по вечерам. Вот Да. приезжал ко мне Денис в университет, мы репетировали. Надеемся, что все получится. Да. Прическу ты себе сама выбирала? Прическу я примерно представляла, и визажист и стилист воплотили мою идею. Я очень довольна. Вот так. Какой номер сейчас вы покажете? Для чего фото? Это номер-сюрприз, номер-загадка. Не будем говорить пока? Нет, пусть будет сюрприз. Пусть будет сюрпризом. Сейчас увидите сами. Хорошо, ребят, спасибо большое вам за интервью. Желаю вам удачного выступления, и мы отпускаем вас в зал. Всегда, пожалуйста, Большое спасибо. спасибо. Спасибо вам.